И снова здравствуйте. Решил я вот спустя 56 моточасов проверить клапана, масло слил, решил заменить, сцепление проверить. Не знаю, вот это нормальное вот вообще, то что оно вот так вот люфтит. Может, кто-то знает, подскажет. А что полез-то? Что-то стало звенеть в области коробки, либо передней части мотора. Ну, как говорится, искал одну причину. Если что, это BSE Z5 Neon Black. Ну, или точнее, что осталось от неона. Выгорела вся эта красота на солнце. Ладно, вернемся. Смотрите, не знаю, как у вас. У меня была соскочившая вот эта вот пружинка вот здесь вот. И поэтому декомпрессор просто вот так вот был открыт все время. Сейчас вот у него, вот если можно заметить, под давление пружинки возвращается. Поэтому, может быть, кому-то будет полезно. Проверьте у себя.